В принципе бывают. Нормально. Я их Нормально, это Ну вот, ты ему барабанил. Стукай ему. А мы газеты не пускаем. Да ты что? Ну Вот, правда шухаешь? Да, в каждой народности есть один молодой человек, один хороший еврей. Так что могу вам сказать так, что у меня что с одной стороны, что с другой стороны, что с третьей стороны, есть люди, за которых я буду стоять горой, и они за меня всегда будут стоять горой. Так что не надо всех вести под одну гребенку. Понимаете, просто, просто э, люди несведомые, сведомы, Ну что вообще идет? А. Ну а что делать? Достучаться Vamos lá. Да, ну, но здесь это самое, просто начало, когда начало у нас больше стрелиться, прислали сразу живот, вот даже два взвода. Боятся, значит? А если боятся, значит уважают. Я лично никого ничего не продавал. И могу тебе сказать что моих всех обратимов, посестер, друзей, что никто ничего не продавал никому. И мы не собираемся продавать никому. Я против вообще воссоединения, любого, любого вхождения в любые союзы, неважно, в Евросоюз, в таможенный союз. Я против воссо... это самое. Украина просто э, богатая страна, богатая независимая соборная страна, которая может прожить сама без великороссии и без гнилой Европы. А если мысли по глухие, то что говорить о вас, которые вы зомбированы? Да, за простых людей с тобой согласен полностью. Дай покурить. выйти из капкана, это вам могут рассказать те волки, которые попадали в него. Они отгрызают себе лапы. Так что я могу вам сказать, что люстрация, это кастрация. Кастрация сразу как минимум 30%. Минимум 30%. А то и больше. Наверное, вообще 50%.